ярмом гну. Вот такая страна, смех и чудеса всегда. Вместе друзья, друзья, сказка с нами навсегда, всегда. Теленок песню запевал, дед с парой быков пахал, лиса с подносом шла, жених не жених, а осел был. Вот такая страна, смех и чудеса всегда. Вместе друзья, друзья, сказка с нами навсегда, всегда. Невеста в смятении вся, мать ее слезы лила, сердце горело огнем, а люди дивились кругом. Вот такая страна, смех и чудеса всегда. Вместе друзья, друзья, сказка с нами навсегда, всегда. Жили-были два горбуна. Одного звали Усмон, другого Субхон. Оба бедные горбуны всегда были печальны, стыдились своей участи и от людей прятались, ходили вдоль стен. Однажды Усмон утром пошел в баню. Было еще темно, никого там не было. Входит, а в бане группа фей сидят, бубны бьют, веселятся. Он удивился и от страха бросился к ним, опустил голову и начал плясать. Так плясал, что феи диву дались. «Проси у нас, чего хочешь», — сказали они. Усмон ответил: «Да будет вам благо, снимите вот этот горб с моей спины». Повелел царь фей, сняли с него горб. Вышел Усмон из бани, стройный, как кипарис. Пришел и рассказал все другу Субхону. Я тоже так сделаю. И наутро рано пошел в баню. Входит, а там феи в голубых одеждах сидят в кругу и плачут. Он тоже бросился к ним и начал плясать. А у фей, оказывается, умерла одна девушка, и они плакали, а горбун пляшет. Феи прекратили плач, и старшая сказала: «Проси, чего хочешь», Да будет вам благо, снимите мой горб. — сказал он. А старшая велела: «Принесите его горб и приставьте к другому». Так у Субхона стало два горба. Пришел он к другу. Усмон, увидев, что горб удвоился, удивился. «Эй, дружище, что с тобой случилось?» Субхон рассказал все, что было. Усмон сказал: «Эй, глупец, вот так из-за неразумности, не понимая обстоятельств, человек сам себя в беду вгоняет. Ведь ты видел, что феи плакали? Надо было тоже плакать, бить себя в грудь. Для чего же Бог дал разум?